Здравствуйте! Сегодня вашему вниманию видео, как правильно в домашних условиях собственноручно приготовлять таблетки для посудомоечной машины, то есть заменитель моющего средства в домашних условиях из подручных средств. Можно, конечно, это и не делать, и на этом поставить точку. Но, зная, как правильно приготовить моющее средство для посудомоечной машины своими руками, у вас жизнь станет веселее, вот именно в первую очередь веселее. И вы будете как бы экономить, не покупаете дорогие таблетки для машины. Итак, как вы уже знаете, в интернете очень много разных способов, как же приготовить таблетки для посудомоечной машины. Ну, в основном ингредиенты такие, вот основные. Это сода, соль, лимонная кислота. Идет в пропорции стакан соды, стакан соли, 2 ложки лимонной кислоты и можно добавить уксус. В принципе, это можно перемешать, утрамбовать, сделать как таблетку, а можно использовать просто как порошок, засыпать в эту емкость для посудомоечную машину, для таблетки, закрывать, и будет тоже нормально. Но здесь есть еще несколько очень интересных нюансов, про которых почему-то никто не упоминает в интернете. А я с вами сейчас поделюсь. Вот человек приготовил этот состав. Стакан соли, стакан соды, 3 ложки лимонной кислоты и несколько ложек уксуса. Еще можно добавить немножко горчички. Он это все сделал, положил в посудомойку, помыл посуду свою, открывает посудомойку, и качество мойки его как бы не очень устраивает. Но как бы обидно, ну как так, использовал такие вещества. Все-таки он потратил деньги, соль он мог так съесть, там, содой мог горло полоскать, там, салат сделать там из зеленого горошка, там, с вермишелью. А все это пошло на приготовление таблеток. Для того, чтобы улучшить состояние и придать бодрость духу, и не сказать, ну, что же это такое, все пропало. Оказывается, нет. Здесь есть несколько моментов, которые можно, как бы вот в это отрицание, но использовать на свое благо. То есть, первый момент. Если вы хотите, чтобы ваша посуда имела, вот вы, например, готовите жаркое, так? Там мясо с картошечкой, там все, то перед этим желательно эту посуду помыть и добавить туда, например, корицы, или, например, перца, или базилика в этот же состав. И после мойки ваша посуда будет немножко отдавать той же корицей там, или базиликом. И в эту посуду, которая уже имеет запах, который благоприятствует для усвоения и поглощения пищи, вы будете ложить свое жаркое, и уже будет придаваться совсем другой окрас пищи с запахом корицы, базилика. Но при этом в приготовлении блюда вы эти ингредиенты не ложили. Следующий момент. При самостоятельном изготовлении моющего средства для вашей посудомоечной машины вы можете получить результат, так сказать, 2 в 1. То есть, ну, все как бы говорят, что сода и соль как бы не очень хорошо моют посуду. Но мы знаем, что есть вещества, которые хорошо моют посуду. Ну, как бы такие, можно сказать, химические, не очень такие экологически чистые.
Ну, в частности, например, там всякие порошки для стирания белья, там, например. И вот если вы в свое средство, которое вы будете самостоятельно изготавливать, добавите немножко стирального порошка, ну или там жидкости, там неважно, порошок там или это гель, для стирки белья, то вы в посудомоечную машину можете положить не только грязную посуду, но и положить, например, носки мужа или трусы мужа. Ну а какая разница? Это все равно идет процесс мойки. А так, при наличии немножко моющего средства, будет идти процесс и мытья посуды, и стирки, например, носков и трусов. Потом, желательно, вы эту посуду сюда станете, она будет чистенькая, сухенькая. И когда уже муж ваш придет с работы, вы ему приготовите еду и подадите еду в этой чисто вымытой посуде. И плюс скажете там: дорогой, я там тебе и носки, и трусы постирала. А он: о, хорошо. Тем самым это получается как бы 2 в 1. То есть вы экономите и время, и деньги, и все остальное. Следующий момент. Вот вы, например, захотели себе приготовить курицу-гриль. И увидели, у вас еще есть очень много грязной посуды, которую надо мыть в посудомойке. Что вы делаете? Перед приготовлением, конечно, курицу-гриль желательно замариновать. Но вы же понимаете, это время и так дальше. Это можно сделать с помощью посудомоечной машины. Опять-таки будет 2 в 1. Вы сэкономите и время, и деньги, и все остальное. То есть в свое средство, которое вы будете сами приготавливать из соды, и соли, и уксуса, там, и лимонной кислоты, вы добавите немножко специй, которые специально для этого предназначены. Ну, например, приправу для мяса. Вот. Или, вот, например, приправу для курицы. Вот. Вы туда просто в это средство, к соли, соде и лимонной кислоте, добавите туда эту приправу и вместе с посудой положите туда курицу, чтобы она замариновалась. Если вы имеете посудомоечную машину и собираетесь самостоятельно делать и использовать все мои рекомендации, я желаю вам приобрести вот такие специально торбочки. Они предназначены для стирки в стиральной машине, в обычной. Они бывают разных размеров, тоже на молнии, то да сё. Для того, чтобы эта грязь, которая на посуде находится, не попадала на ту курицу, которую вы собираетесь мариновать в этой же машине, вы эту курицу помещаете вот в такую торбочку. Закрываете ее и кладете на полочку. Идет процесс мойки посуды. Вода там нагревается. Но это средство, вы же знаете, что соль и сода, оно никак там плохо на человека не влияет. Наоборот, сейчас ученые пришли к выводу, что даже соду надо там по пол чайной ложки пить каждый день. Это как бы старость даже продлевает. Вот. Поэтому у вас идет сразу одновременно и процесс стирки и мойки посуды, и маринование курицы. С курицей ничего не произойдет плохого. После мойки посуды вы достаете эту курицу, уже она, вот вы почувствуете, вот попробуйте, вы почувствуете сразу, что она уже готова, замариновалась. Еще ваше средство добавлено немножко горчички, плюс к этим специям. И курица полностью готова для запекания. Все, что я вам рассказал, это как бы такие базовые понятия и знания. Вы в процессе самостоятельного приготовления моющего средства для вашей посудомоечной машины можете экспериментировать. Вы, например, можете добавлять вот зеленый горошек, например. Опять в маленькую торбочку такую положили зеленый горошек. Там можете бурячки нарезать там с морковочкой. У вас там сразу будет как бы готовиться, например, салат оливье, там
ну, мариноваться салат оливье. Для такой мягкости и приятности вы можете добавлять молочко в ваши средства для посудомоечной машины. То есть я вам рассказал базовые знания для дальнейшего вашего полета фантазии. Вы можете что угодно экспериментировать. И все, что я вам рассказал, это все очень хорошо будет воздействовать и на мытье посуды, и на ваш желудок, и на приготовление пищи. Итак, как же правильно приготовить моющее средство для вашей посудомоечной машины? Вопрос остается открытым. Если у вас какие-то вопросы или пожелания, или может какие-то ноу-хау есть, просьба оставлять их в комментарии. Подписывайтесь на мой канал. До новых встреч!